Всем привет, друзья! С вами снова я, Марков Герман, и сегодня мы будем делать костер у дома школьника. В прошлых видео я сделал вот такой вот мини-снежный дом, мини-иглу, если так можно назвать, конечно. Вышло две части по строительству данного сооружения. И в этой же части я хочу примерно тут сделать костер. Ну а если же вы хотите узнать, что получилось, как вообще будет выглядеть данный костер и как это будет смотреться, обязательно досматривайте это видео до конца. Не буду тянуть, приятного просмотра. Итак, для начала мне бы хотелось выкопать отсюда пару деревяшек. Деревяшки выкопаны, я их положил на пакет. Сейчас жду, пока они немного высушатся. Знаете что, я тут подумал. Мне кажется, что лучше костер смотрелся бы тут. Ну, тут, конечно, тоже неплохо, но тут ведь на фоне иглы снежного домика костер тоже смотрится довольно неплохо. Но тем временем я буду пока что копать тут яму для того, чтобы сделать нормальную зону для костра. Как-то так у меня получилось. Вот такая вот мини-яма. Ну, самое главное от снега защититься, чтобы меньше влаги было. Сейчас я тут буду доски, получается, прокладывать. И бумагу ложить, чтобы зажечь. Вот как-то так примерно у меня получилось. Так, я взял немножко бумаги. Пока что положу ее так. Вот. И попробую зажечь. Итак, теперь я готов. Сделал вот так вот, чтобы больше было похоже на костер, чтобы ветер не задувал. Хотя тут сугроб, но все равно я вижу, листочки улетали. Так что все равно нужно. Да что такое? У меня не получается зажечь. Вообще спичка сломалась. Так, ладно. Вторая спичка. Опа, давай. Фух, надо еще зажечь. Ой, ветер подул сразу же. Тут бумажка улетела. С огнем. Ну все, она будет сейчас. Ну ладно. Ну, в принципе, как-то так вот это вот все вообще выглядит. Огонь горит. Я лежу на сугробе. О, видно, нет? Вроде да. Я надеюсь, что это видно было. Наконец-то загорелось. Вау! Наконец-то что-то хоть.
стало. Меня слышно вроде, да. Все на меня это тепло. Тут вообще очень тепло, в 2 раза теплее, чем было без окна. Почему он не зажигается? Я даже не вижу, бумага зажглась или нет. Вроде бы зажглась. О. Видите, как дощечка горит? Наконец-то начал гореть. Десять часов смотрим на огонь челлендж. О, это мой старый план дома школьника. Как и раньше его рисовал. Так, добавляем сюда огоньку. Дощечки горят, наконец-то, которые внешние, не внутренние, а которые снаружи. О, какой дым. Тут все просто в дыму. На камере не знаю, даже видно или нет, но тут с глаз прям видно то, что все в дыму. Ну что ж, буду заканчивать на этом сегодняшнее видео. Вот такой вот костер получился. Мне весь дым в глаза идет. Зачем я тут сел вообще? Я глаза нормально открыть не могу. Ну ладно. Да, буду заканчивать на этом сегодняшнее видео. Вот так вот получилось. Подкинем дровишек. О, какой же костер получился. Бонь. Опа. Упал, испугался даже. Если вам понравился костер, мне он очень понравился. Особенно погрелся в него очень сильно. Тепло стало. Ну а на этом все. Кому понравилось, не забывайте ставить лайки, подписываться на канал, писать комментарии. Плохие же, хорошие, что можно добавить, что улучшить. Ну а с вами был я, Марков Герман. Всем удачи и всем пока.